Здравствуйте, дорогие подписчики канала Городской Огородник. У нас сегодня дождик, но мы решили отснять вам видео с обзором секаторов. У нас есть у самих вот такой вот секатор. Это не реклама бренда, это он понравился, вроде добротно сделан. Он с храповым механизмом. Вот. И вот, собственно говоря, весь материал для сегодняшнего видео, он был нарезан именно вот этим секатором. А на обзор мы взяли. Вообще, мы хотели включить в обзор наш старенький секатор. Скорее всего, китайского производства. Но поскольку сегодня он даже веточки резал с трудом, то решили отказаться. Вот. А для обзора мы взяли вот такой вот дешевый китайский секатор. Заказали мы его на Озоне. Он тоже с храповым механизмом. Но и чисто визуально они очень похожи с нашим. Единственное, что у нас предохранитель вот такой. Я, кстати, сразу извиняюсь, потому что грязь. Вот. Тут сейчас еще веточки будут не очень чистые, потому что все сырое. Вот. Так вот, чем они отличаются? На первый взгляд. Вот этот, если открываем, он практически не люфтит. Так, достаточно хорошо собран. И закрывается вот на такой вот замочек. Китайский. Открываем. И видим то, что у нас здесь как бы все... не знаю. Вообще, честно говоря, по толщине металла они очень похожи. Наверное, у нашего чуть-чуть толще, буквально там на полмиллиметра. Металл у лезвия. Принципиально они, визуально абсолютно одинаковые. Во всяком случае, очень похожи. А третий секатор мы сегодня заказали. Это без храпового механизма. Тоже бренда Finland. Считается профессиональный. Не знаю. Посмотрим. Сейчас мы его вскроем. По заявленным производителям характеристикам у нас вот этот секатор берет ветки 20 мм. Вот этот вот секатор непонятно сколько берет. Но если не ошибаюсь, в описании я читал, что тоже около 20 мм. Вот этот 24 мм. Штангелем мы сегодня не запаслись. Поэтому будем замерять все вот такой вот рулеточкой. И начнем, наверное, с тонких веточек. Вот. Видно, что она совсем тоненькая. Я даже не знаю, с чего начать. Потому что изначально я был уверен, что с этого секатора нужно начинать. Потому что он без храпового механизма. И он, скорее всего, даст самое слабое усилие. Но учитывая то, что он собран, на мой взгляд, достаточно добротно, я не уверен, с кого начать. Давайте все равно начнем с него. Без особых проблем мы нарезаем веточку. Возьмем потолще. Тоже хорошо. Еще потолще. Вот здесь вот уже начинается усилие. Усилие начинается с диаметра ветки сантиметр. 10 миллиметров. Но оно не критичное. Кстати, почему мы отказались от использования старого китайского секатора? Потому что вот эти вот веточки мы пытались обрезать им, и, в общем-то, это было достаточно тяжело. С этим, конечно, не сравнить. Продолжаем нарезку. Здесь вот уже, так скажем, сейчас сучок обойдем. Девушке уже будет тяжело вот такой толщины резать ветку. Давайте замерим. Это 1,5 сантиметра. Можно уверенно сказать, что девушка веточки толщиной до 1,5 сантиметров вот таким вот секатором, в принципе, достаточно хорошо нарежет. Кстати, возьму наш старый и попробую. Вы знаете, мне кажется, он вообще никогда в жизни не разрежет. Он ее ломает, но отрезать у него не получится. По его же месту, вот этим. Но здесь я уже прикладываю достаточно приличные усилия.
Так, ну что, возьмем китайский. Китайские, они, честно говоря, все китайские. Тут как бы... Ну, посмотрим, во всяком случае, как это будет работать. У нас получается вот здесь вот несколько позиций есть вот на этой части. Когда мы нажимаем, перещелкивается. Вы знаете, кстати говоря, наверное, нужно было действительно начинать с него. Если сейчас вы видите, его просто перекосило. Ну, перекашивает на этой ветке. То есть вот у него лезвие уходит в бок. Просто вот относительно вот этой части, вот перекос лезвия. Ну, да. Но цена, кстати, вот этого 420 рублей, по-моему. Вот. Ну, наверное, за 420 рублей за него не стоит отдавать. Ну, только какие-то тонкие веточки, но смысл иметь секатор с храповым механизмом, если у нас вот без храпового механизма эту же ветку я перережу значительно проще. Надо, кстати, отметить, что ветки сухие. Поэтому вот вы сейчас увидите, внутри прям трещины идут. Из-за того, что ветки сухие, потому что нам жалко живые деревья на это пускать. Вот. Ну и возьмем наш, которым мы уже давно пользуемся. Первое. Щелчок, щелчок, щелчок. И вот она обрезана. Без особых усилий. Так, ну, я тут намусорил. Ну, сейчас посмотрим какую-нибудь веточку потолще. Ну, вот, например, вот такую. Сейчас сделаем ей срез. То есть, видите, тоже она сухая. Сейчас. Кстати, вот есть момент, что его иногда вот этот секатор почему-то в какой-то момент клинит. То есть, ты нажимаешь, он раз и все, и замер. Но его отпустить, и он дальше идет. С чем связана проблема, не знаю. Толщина 2 сантиметра. Диаметр веточки 2 сантиметра. Прекрасно режется. Ну, давайте вот с конца попробуем отрезать еще кусочек. Сколько у нас здесь диаметр? Ну, тут 2,2. Разница незначительная. Откладываем и берем что-нибудь потолще. Вот такую вот ветку возьмем. Ветка очень приличная. Это, так скажем, прям деревце. Ну, вот здесь вот уже идет даже он тяжело. Но хочу заметить, что он стоит прям четко по центральной оси лезвия. И никуда оно не уходит. Ну, он его, конечно, перерубил. Если бы оно было сырое, наверное, оно бы очень хорошо разрезалось. Но так как оно сухое, оно 2,5 сантиметра на 2,2. Вот такую вот ветку он в целом отрезает. Вообще заявлены характеристики вот у этого секатора, что он режет 24 миллиметра. Ну, наверное, имеет смысл поверить ребятам, что он режет действительно 24 миллиметра. По поводу стоимости, что вот этот вот секатор мы брали на Озоне, если не ошибаюсь, за 1200 рублей, что вот этот вот мы тоже брали на Озоне за 1200 рублей. Ну, вот этот я точно знаю, что за 1200 брали, а вот этот просто не помню. Ну и брали его месяца 2 назад. Ну, честно говоря, меня, конечно, из всех удивил вот этот, потому что достаточно толстые ветки резать с такой легкостью. Но еще раз напомню, что девушке будет тяжело резать. Вот. Так что вот такие вот дела. И я думаю, что мы добавим конкурс для наших подписчиков. И условия напишем в описании к этому видео. И разыграем вот этот вот секатор, который мы приобрели. Вот его. И вот такой вот, но только новый. Мы закажем специально нашим подписчикам вот такой вот новый секатор. Этот мы оставим себе, он уже достаточно серьезно был в употреблении. Вот этот вот только на тесте участвовал. Ну и, собственно говоря, тем, кто выиграет, мы отправим. Так что читайте условия. И оставляйте комментарии. С обсуждением, на самом деле, значительно интереснее, когда идет какое-то обсуждение в чате.
Все, всем удачных выходных, ну и большого урожая. Счастливо!